Всем привет! Вы на канале Наргизкина кухня. Я рада с вами опять встретиться. Сегодня готовлю очень вкусный йогуртовый торт, рецепт которого я придумала сама. Давайте готовить вместе. Сначала приготовим самое легкое, что есть в этом торте – бисквит. Бисквит можно приготовить накануне, можно приготовить за пару дней, чтобы он у вас уже был, и отправить в холодильник. Я обычно готовлю за день до приготовления торта. Итак, белки я отделила от желтков, добавила щепотку соли и отправляю в миксер взбиваться. Как только образовалась мыльная пена, я ввожу сахар частями, примерно в 3 приема. К сахару сразу добавила и ванильный сахар. После того, как белки взбились с сахаром, отправляю желтки в 2 приема. После того, как все смешалось, я сюда добавляю цедру лимона. Главное отделить только желтую часть без белой. И если вам не нравится вкус цитрусовых бисквитов, то можете этот шаг пропустить, добавить только ванилин. Но я бы не советовала этого делать, потому что он хорошо гармонирует со всеми вкусами этого торта. В сито я насыпаю муку и кукурузный крахмал. Картофельным никогда не заменяю, чтобы у нас не был торт со вкусом картошки. Добавляю прямо в сито к муке крахмал, слегка перемешиваю лопаточкой и в несколько приемов вмешиваю в тесто. Можно в отдельной посуде это перемешать и потом постепенно добавлять как в взбитой массе. Мне удобно так сразу. Стараюсь аккуратно, но быстро вмешать всю муку в эту массу, чтобы получилось однородное тесто. К последней части муки я добавляю чайную ложку разрыхлителя. Тоже слегка перемешиваю прямо в ситечке и отправляю сюда же. И также все перемешиваю до однородной массы. Отправляю тесто в форму, она у меня 24 сантиметра, на дно выстелила пергамент силиконизированный, бока ничем не смазываю. Немного постучу, чтобы бисквит равномернее выпекался, и отправляю в духовку, разогретую на 180 градусов. Печем до сухой шпажки, у меня на это ушло 40 минут. Вы ориентируйтесь по своей духовке. После того, как немного остынет, я освобождаю бисквит от формы. Снимаю пергамент, переворачиваю и оставляю до полного остывания. После холодильника я сделала отметки сбоку бисквита и разрезаю его на 3 равные части. У меня получилось 3 коржа примерно по 2 сантиметра. Вот такие хорошие коржи получились. Видите, они пористые, воздушные, то, что надо. Та часть, которая выпекалась снизу, она будет у нас верхом торта. Для клубничного слоя понадобится клубника. Я предварительно помыла хорошенько. И часть клубники я буду превращать в пюре. Примерно половину я сделаю через блендер, а оставшуюся нарежу мелкими кусочками. Если что-то не нравится, вырезайте, убирайте. Обязательно, чтобы клубника была хорошая в тортике. И все это прям погружным блендером превращаю в пюре. Не обязательно в однородное. Даже лучше, если оно будет неоднородное. Ну, вот так до такого состояния я размяла, до этого будет достаточно. И остальную клубнику я нарежу кубиками сюда, кубиками небольшими, и тоже отправлю в пюре. Теперь я возьму столовую ложку сахара и столовую ложку кукурузного крахмала. Перемешаю все вместе, сахар с крахмалом. Сколько сахара пойдет, зависит от вкуса вашей клубники. Вы регулируете по своему вкусу. Я сейчас тоже попробую, когда буду уваривать. При необходимости добавлю еще. Понемногу добавляю, размешиваю, чтобы не было комков. Чем кислее ваша клубника, тем больше у вас пойдет сахара. Так, когда сезон клубники, обычно клубника вкусная и сладкая. Все, теперь эту смесь отправляем на плиту. Ставлю на плиту, когда закипит, буквально минутку она прокипит, и я ее выключу, чтобы клубника была все-таки ближе по вкусу к свежей. Довела вот до такого состояния клубничную массу, она у меня готова, я ее выключаю и оставляю остужаться. Вот видите, она полежит еще, остынет и еще загустеет. Для мангового слоя мне понадобится манго. Для начала я его почищу. У меня вот такое спелое манго.
И я не могу вам точно сказать, сколько его сейчас, да, потому что, как вы знаете, косточка в манго очень большая, поэтому я сейчас сначала почищу, а потом взвешу. Ну, как всегда, все пропорции вы найдете в описании под видео. Поэтому, видите, у меня такое оно спелое. Так, убрав все темные места и взвесив, я поняла, что второе манго у меня тоже пойдет в ход. Почищу, нарежу кубиками. Как и в клубнике, все, что вам не нравится, убирайте. У меня прям переспелая манго, очень сладкая. Даже, видите, оно местами потемнело, уже реально переспело. Оно уже очень вкусное, и в торте будет тоже очень вкусно сочетаться с нашим всем остальным содержимым торта. Манго я тоже крупно не нарезаю, делаю кусочки помельче. Сейчас я часть тоже прокручу блендером, а эти потом добавлю туда же в эту смесь, в пюре. И беру столовую ложку крахмала, так как манго, оно не такое жидкое, как клубника, я сюда к крахмалу добавлю еще пару ложечек кипяченой воды, чтобы размешать и чтобы не было комков потом. Так, размешаю сразу с крахмалом. Добавляю вот сюда, в это пюре. Перемешала это, и вот эти кубики тоже отправляю сюда. Также на плите минутку пусть покипит. Пюре из манго готово, я его выключаю и тоже оставляю до остывания. Желатин распускаю холодной водой, кипяченой, 6 столовых ложек. И оставляю его набухать. Для муссового слоя я взяла холодные сливки, в жирности у меня 33%. Начинаю их взбивать. Взбиваю до мягких пиков. Начинают сливки густеть, я добавляю пудру и вместе с пудрой добавляю ванильный сахар. Он у меня с натуральной ванилью, поэтому вот такого цвета. После того, как сливки с пудрой собьются в мягкие пики, я разделяю эту массу на две части и буду готовить 2 муссовых слоя. Добавляю сюда для мангового мусса манговый йогурт. С йогуртом смешала, и теперь распущенный желатин, я его прогрела за 30 секунд, импульсами по 10 секунд остудила. Он остыл, слегка теплый сейчас. И добавляю желатин тоже сюда. И опять перемешиваю. В молоко я добавляю, я так на глаз, просто я, чтобы не разливалось, примерно столовую ложку коньяка. Я добавлю 2, вы можете на свой вкус 1, можете вообще не добавлять, если не хотите алкоголь. Дети, если будут есть, не добавляйте. Пропитываю наш корж. Если нет ацетатной пленки, я вот сделала ацетатную пленку, если у вас ее нет, можете взять канцелярский файл чистый и вот так же сделать канцелярским файлом. Вырезать его по форме вашей, повыше, чем форма. По диаметру выложить и использовать. Теперь на пропитанный корж я выкладываю слой манго. Больше фруктов, меньше, это на ваше усмотрение. Я вам напишу, сколько я положила, а вы решаете сами, чего вы хотите больше, мусса или фруктов, на ваш вкус. Я специально не буду доводить прям до самого края бортиков, чтобы у меня фрукты остались внутри. Сверху заливаю нашим кремом йогуртовым. Видите, он достаточно жидкий за счет йогурта. Ну так и должно быть. Пока он застынет, он и корж чуть еще тоже пропитает и сам потом застынет. Все, мы так его сделали. Сверху сразу накрываю следующим коржом. Слегка его вот так выравниваю. Сильно не давите, чтобы крем не вылез, сверху не пошел. И опять пропитываю также следующий корж. И убираю в холодильник. Во вторую часть сливок я наливаю йогурт малиновый. Он у меня 5% жирности, а манговый 3,5%. Чем жирнее йогурт, тем вкуснее будет крем или мусс вот этот. В общем, добавляю и дальше размешиваю.
Я хочу, чтобы вот эти мусса два отличались друг от друга по цвету, немножко различались. И так как от йогурта не очень интенсивный розовый цвет, я добавлю буквально там 2-3 капли водорастворимого красителя. Просто чтобы подчеркнуть цвет. Еще капельку. Все. Вы можете не добавлять, так он тоже приятного розового цвета, просто он застынет. Еще желатин сейчас добавлю, он посветлеет. Я хочу поинтенсивнее цвет. Смешала и теперь добавляю желатин и также размешиваю. Выкладываю на слой, он уже у нас пропитанный. Перед тем, как холодильник убирать, я на него молоко налила. Выкладываю в ягодный слой и разравниваю его. Тоже не довожу до самого края. И заливаю сразу следующий слой. Хочу чуть-чуть на края сразу вот так разровняю, чтобы не утек у меня клубничный слой. Вот так. Все, остаток тоже выливаю. Заметьте, что йогурт малиновый был жирнее и гуще, да, соответственно. И масса получилась тоже гуще. Сахар тоже регулируйте. Можете попробовать на свой вкус, сладость, потому что йогурты тоже разные. Бывают кислее, бывают слаще. Но меньше сахара не кладите. Меньше будет невкусно. Теперь пропитываю верхний слой. Пропитываю его с внутренней стороны. Аккуратно перекладываю этот корж вот сюда. Укладываю его. Опять-таки сильно не прижимаю, чтобы он не выдавился. Накрываю пленкой и отправляю в холодильник хотя бы на 3 часа. Можно его сделать на ночь и вот в таком виде отправить застывать. Я сегодня буду выравнивать торт и покрывать его кремом чиз. Конечно же, можно сделать абсолютно любой, который вам нравится для выравнивания, для покрытия торта. Я сегодня готовлю крем-чиз. Для этого взяла сливки 33%, очень холодные, с холодильника, и начинаю взбивать их. Когда сливки начали густеть, я добавляю к ним сахарную пудру сразу. У меня 120 мл сливок и 110 грамм сахарной пудры. Добавляю сразу немного ванилина на кончике ножа. И сразу добавляю сыр. Сыр у меня маскарпоне, 400 граммов. Все, крем готов. Торт я достала из холодильника. И сейчас откроем, посмотрим, как у нас он схватился. Так, все хорошо у нас тут. Снимаю пленку аккуратненько. Посмотрите, торт какой высокий получился. Сейчас еще крем, еще украшения. Вот он какой. И уже красивый, правда? И начинаю вот так торт сначала вот так покрывать не толстым слоем, чтобы все крошки, все это осталось на этом слое. Таким образом я сейчас весь тортик покрою вот так тонким слоем крема, а потом продолжу. У меня прошел примерно час, торт охладился достаточно. Я его переложила на подложку, положив снизу ложку крема. Ушло у меня чуть меньше половины на вот этот черновой слой крема. И теперь я его буду выравнивать. То есть рассчитываете чуть меньше половины на первый слой и на следующий слой весь оставшийся крем. На следующий день торт, когда выстоялся, все застыло. Если у вас нет времени, можете не на ночь, а хотя бы на 3 часа поставить его в холодильник.
И теперь я взяла, у меня розовые малиновые лепестки шоколада, добавила сюда кусочек масла и буду потихоньку вливать сливки. Сначала растоплю масло с шоколадом и буду потихоньку выливать, доводя до нужной консистенции. В микроволновке импульсами. Шоколад я растопила. Тут надо быть аккуратным, главное не перегреть этот шоколад. Лучше растапливать импульсами. Если у вас микроволновка слишком сильно греет, лучше растопите на пару. И вот такой торт у меня получился. Я украсила сверху клубничкой, шоколадными бусинками и сублимированной малиной. Вы украшаете по своему вкусу. У меня сегодня торт-подарок. Если удастся показать вам в разрезе, я обязательно, конечно, постараюсь, но я его сейчас увозить буду. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. А я желаю вам всего самого наилучшего. Будьте добрее и обязательно будьте счастливы. Пока-пока! Как и обещала, показываю. Хочу сказать, торт получился мега сочным, с очень вкусными слоями. Хоть процесс приготовления трудоемкий, но это того стоит. Торт очень нежный и безумно вкусный.